Приветствую всех, кто посетил мой канал «Я родом из детства». Сегодняшний выпуск посвящен всего лишь одному номеру, всего лишь одного журнала времен Советского Союза, журналу «Костер». Он оказался таким интересным, что я с трудом смогла отобрать материал для короткого выпуска, так как рейтинг моего канала пока накладывает ограничения на длительность публикаций. Итак, листаем странички журнала «Костер», год 1969. Целый век прошел с тех пор, как писались первые романы Жюля Верна. Многое может показаться теперь в его книгах наивным и устаревшим. Мы живем в такое время, когда на наших глазах совершаются подлинные чудеса науки и техники. И все же мы можем быть ему благодарны в нашу эру осуществленных чудес. Он будил в нас в наши юные годы любовь к знанию, внушал нам твердую уверенность в творческих возможностях человеческого разума. Он звал нас к смелым путешествиям, к подвигам первооткрывательства. Из чувства благодарности к этому мудрому и человечному другу наших юношеских лет я и написал стихи, помещенные ниже. Родились они уже давно, но до сих пор остаются для меня живыми, потому что в них есть до сих пор частица моей молодости. Всеволод Рождественский. Над книгой. Снова в печке огонь шевелится, кот клубочком свернулся в тепле, и от лампы зеленой ложится ровный круг на вечернем столе. Вот и кончены наши заботы. Спит задачник, закрыта тетрадь. Руки тянутся к книге. Но что ты будешь, мальчик, сегодня читать? Хочешь в дальние синие страны, в пенье вьюге, в тропический зной поведут нас с тобой капитаны, на штурвал налегая резной. Зорок взгляд их, надежны их руки, и мечтают они лишь о том, чтоб пройти им во славу науки неизведанным прежде путем. Сжатый льдом, без огня и компаса, в полумраке арктических стран мы спасем чудака Гатераса, перейдя ледяной океан. По пещерам, подземным озерам совершим в темноте и пыли, сталактитов пленяясь узором, путешествие к центру Земли. И без помощи карт и секстанта, с полустертой запиской в руке, капитана несчастного Гранта на безвестном найдем островке. Ты увидишь леса Оринока, города обезьян и слонят, шар воздушный, плывя невысоко, ляжет тенью на озеро Чад. А в коралловых рифах, где рыщет Наутилус, скиталец морей, мы отыщем глухое кладбище, затонувших в бою кораблей. Что прекраснее таких приключений, веселее открытий, побед, мудрых странствий, счастливых крушений, перелетов меж звезд и планет. И, прочитанный том закрывая, благодарно сходя с корабля, ты увидишь, мой мальчик, какая тайны полная ждет нас земля. Вел дорогой тебя неуклонной, сквозь опасности, бури и мрак, вдохновленный мечтою ученый, зоркий штурман, поэт и чудак. Рубрика «Уголок веселого архивариуса». Золотистый лев. В Италии больше 200 лет назад жил маленький мальчик по имени Антонио. Однажды дедушку Антонио, искусного повара, пригласили в княжеский дом приготовить праздничный обед. Мальчик тоже пошел, чтобы помочь деду. Все шло прекрасно, пока не настало время накрывать на стол. Вдруг в обеденном зале послышался грохот, и в кухню ворвался старый слуга с куском мрамора в руках. «Что мне делать?» – бормотал он со слезами на глазах. «Я разбил статую льва, которая должна была стоять в центре стола». И тут вдруг маленький Антонио бросил свои кастрюли и подошел к провинившемуся слуге. Когда в зал вошли гости, первое, что они увидели, был большой золотистый лев. «Какое чудесное произведение искусства!» – воскликнули они. «Только великий художник мог изваять такую фигуру. Но как удивительно, что он сделал ее из масла!» «Честное слово, друзья мои», – сказал князь, – «это такой же сюрприз для меня, как и для вас». Князь позвал старого слугу и спросил его, откуда эта статуя. «Она сделана на кухне маленьким мальчиком», – ответил слуга.
Гости были поражены окончательно, а князь приказал привести этого мальчика к нему. «Малыш», — сказал он, — «твоей работой мог бы гордиться любой художник. Скажи, как тебя зовут?» «Меня зовут Антонио Канова», — ответил мальчик, который через несколько лет стал лучшим скульптором мира. Лев Успенский. Рассказы про слова. Салфет вашей милости. Когда я был еще довольно мал, меня поразило как-то странное приветствие. Один провинциальный чудак, входя в наш дом, с шутовским видом сыпал скороговоркой: «Наши вам с кисточкой, с пальцем 10, с огурцом 15. Желаю приятно здравствовать». Иногда же, еще в дверях он громогласно возглашал: «Салфет вашей милости». Я пребывал в полнейшем недоумении. Какой салфет? Почему салфет, а не обыкновенная салфетка? И о какой кисточке, о каких огурцах говорит старый чудак? Я приставал к старшим, но толку не добился. Прошло много времени. В гражданскую войну мне пришлось служить с командиром, который до революции был парикмахером в Саратове. Как-то на дежурстве зашел разговор об этих самых словах, и бывший парикмахер усмехнулся. «Насчет салфета ничем не могу помочь, а кисточка – вещь понятная». И он мне все объяснил. В далеком прошлом провинциальные цирюльники, орудуя бритвой на щеках клиента, либо просили его самого выпячивать щеку навстречу бритве языком. Это считалось бедняцким способом обслуживания. Либо засовывали бедняги в рот свой парикмахерский палец. Если посетитель оказывался брезгливым, они применяли взамен пальца средних размеров огурец. Мыльную пену на кожу можно было намазывать тоже разными способами. Тому, кто победнее и попроще, мазали пальцем, богатым посетителям изысканным способом – кисточкой. Понятно, что разным услугам и цена была разная. Сибарит, предпочитавший бритье с огурцом, должен был выложить целый пятиалтынный, 15 копеек. Удивительно ли, что разбитные парикмахерские подмастерья полупочтительно, полунасмешливо встречали купца лукавым говорком: «Вашему степенству здравствуйте, наше вам с кисточкой, с пальцем 10, с огурцом 15. Постричь не прикажете?» Сердитое лицо расплывалось в ухмылке, и, глядишь, молодцу перепадал грош другой на чай. А теперь о салфете. Я наткнулся на него снова в интереснейшей книге «Старые годы великого знатока русской старины и русской глуши» Мельникова-Печерского. «Чихнул губернатор», прочел я там. Встали и поклон отдали, привстал и князь, и все в один голос сказали: «Салфет вашей чести». Откуда все-таки взялось это самое салфетное выражение? Как оно попало в литературу? Поискать пришлось основательно, но под конец все стало ясно. В Древнем Риме близкие люди, встречаясь, приветствуют друг друга возгласом «Салве». Это означало «Здравствуй», «Будь здоров». При более официальных отношениях говорили «Салветте», «Будь здоровы». Оба выражения были поверительной формой от глагола «salvere» – «здравствовать». От этого корня и всем нам хорошо известное слово «салют» – «здравиться». И сегодня иногда встречают друг друга восклицанием «салют». Стань хозяином двух правых рук. Не правда ли заманчиво, особенно для спортсмена? Известно, какие опасные противники в баскетболе, волейболе, ручном мяче, теннисе, боксе. Те, кто одинаково владеют левой и правой рукой. Ловкая и сильная левая рука облегчает любую физическую работу. Я знал двух столеваров. Один всю смену работал почти одной правой. После работы эта несчастная рука висела как плеть, а сам рабочий был сердитым и раздраженным от усталости. Другой столевар работал то левой, то правой рукой и до конца рабочего дня сохранял бодрость. Следует регулярной тренировкой развивать левую руку. Прежде всего, научитесь делать левой рукой разные мелочи. Открывать и закрывать дверь, набирать номер телефона, застегивать пуговицы. Затем попытайтесь левой рукой писать и выполнять простейшие операции с инструментами. Только в последнем случае. Надо быть очень внимательным, чтобы не поранить руку ножом, отверткой, гаечным ключом. Можно для тренировки проделывать опыт. На полчаса заложить правую руку за спину и пользоваться только левой.
Ученые установили, что тренировка левой руки благотворно действует и на мозг, делает более равномерную нагрузку на отдельные его участки и даже усиливает память. А что делать тому, кто от природы левша? Закладывать за спину левую руку. Почему 42 километра 195 метров? Марафонский бег – одно из самых популярных соревнований легкоатлетов. Победители в марафоне, преодолевших труднейшую дистанцию 42 километра 195 метров, чествуют как национальных героев. Почему же 42 километра 195 метров? В 490 году до нашей эры в местечке Марафон в 38-40 километров от Афин произошла битва эллинов с персами. Эллины победили. Их полководец послал в Афины одного из своих воинов, лучшего бегуна Фиденикса, чтобы тот передал весть о победе. Фиденикс прибежал в Афины и, крикнув «Радуйтесь, мы победили!», упал замертво. В память об этом событии в 1896 году на первых Олимпийских играх, которые проводились в Афинах, была проложена трасса марафонского бега. До 1908 года марафонцы пробегали 40 километров. Но на 4-й Олимпиаде, проходившей в Лондоне, английский король Эдуард IV попросил расположить старт бега у ворот своего летнего замка, чтобы он с детьми мог видеть начало бега, а его супруга попросила устроить финиш против королевской ложи на стадионе. Так родилась новая длина этой дистанции – 42 километра 195 метров. Страничка загадок. Странное название у нашего корабля, сказал Лёва. Гром и молния, отозвался капитан. Опять растяпа-маляр перепутал буквы. Наш корабль назван именем знаменитого путешественника. Майя взяла кисточку, краску и быстро исправила ошибку. А вы могли бы? Свой багаж путники сложили на площадку подъемника. «Вира!» – крикнула Юля. Боря взялся за рукоятку. А куда он ее повернул? Вверх или вниз? Говорила Вера с Васей. Оба были в 1 классе. Ты скажи, по крайней мере, есть картошка на Венере? Не ответил хитрый Вася. Сам спросил, а вот на Марсе есть бананы или нет? Вера думает в ответ. Часто думали ребята. Думать – это очень надо. Надо думать каждый день, даже если думать лень. О картошке. А самая главная пища какая? Ты думаешь, рыба, пельмени, какао, печенка, сгущенка, компот, винегрет? Нет. А ты не спеши, ты подумай немножко. Конечно, дурашка, конечно, картошка. Когда налетели с войною враги, исчезли сгущенка, компот, пироги, и хлеба осталось на каждого крошка. Людей выручала простая картошка. Вон там, в огороде, где дремлет скамейка, живет под землей большая семейка. Копай осторожней картошку, лопата. Картошка, она ведь живая, ребята. Картошка не пища, картошка не блюдо. Картошка, она ведь не овощ, а чудо. Что знал подсвечник? Я старый подсвечник, а вы ротозеи. Вы мимо меня прошагали в музее. 115 лет назад или чуть поменьше. Ты еще и в детский сад не ходил, конечно. Жил на свете тихий дед с добрыми глазами. Дед по имени Поэт, шевелил усами. За столом, где он молчал, возле теплой печки полыхали по ночам восковые свечки. Написал поэт стишок, вся бумага в пятнах. Получилось хорошо, только непонятно. Ходит дождик по дороге. У дождя нашел он ноги. Ветер гладит все вокруг. Знать, у ветра есть утюг? Ночь спустилась, ну и шутит. Или ночь на парашюте? Вышла бледная луна. Может, пудрится она? Написал поэт, зевнул, лег в кроватку и уснул. А подсвечник спит в музее. На него луна глазеет.